У меня трясутся руки. В общем, тут такая вот больница. Я еще как в 2010 году только вот переехала в Сергиево-Посадский район. Пошла тут гулять. И увидела эту больницу, а мне показалось очень-очень странной вообще. Прям, ну, вообще. Ну, не то, что странная, а вот такая вот старого образца постройка. То есть тут вот, и прям, ну, самое интересное, тут так понятно подписано. То есть тут рентгеновский кабинет. Там флюорографический кабинет. Там еще какой-то корпус. И вот все вот так вот. Помойка. Клумба на фоне пня. У меня жутко скользят ботинки. Такое вот крыльцо. В таком вот здании располагается больница. Видимо, тут было раньше печное отопление. Такие вот дела. Вот там дальше еще какое-то здание. Старые такие тут деревья. Ну, короче, я заболела. Меня стал мучить какой-то совершенно старый-престарый береза. Прикольная береза, плакучая такая. В общем, я заболел, меня стал мучить какой-то жуткий атипичный кашель. И мне нужно делать флюорографию. Я уже сделал, нужно будет потом, короче говоря, забирать еще после праздников, съездить, забрать результаты. Терапевтическое отделение номер 1. И такие вот тут деревья с наростами такие старенькие. Вот, в общем, ну я сейчас особо не буду гулять, я поеду домой, потому что что-то чувствую я себя как-то фигово, поэтому прогулок сегодня у меня не ожидается. Я пойду в сторону, скорее всего, в сторону дома. Вот. Пойду или поеду, я уж не знаю, потому что я разболелась как. В общем, вот такая вот больничка тут получается. И холодно как-то для прогулок. Не праздничный вариант. Да, такая больница. Прям рядом со... Ну тут вот плюс, тут вот эта вот больница, она рядом со станцией. Потому что, как правило, в Москве там что-то как-то все больницы располагаются так далеко от станции, что хрен дойдешь. Вот. Собственно. Еще такая территория, конечно, с какими-то поросшими деревьями старыми. Угу. И там вообще какой-то старый дом, наверное, какой-то еще один из корпусов больниц. А так она вот так вот выглядит. Все такого же голубого цвета. Даже окна не поменяли с 2010 года. Вот. Но флюорографию сделали. То есть я не знаю, хорошо ли там получилось, потому что я в какой-то момент у меня цепочка стала падать, и я дернулась. Может, там смазано все. Ну, я не знаю, надеюсь, конечно, что это просто вот что это просто обычный сраный кашель. Вот. Я на это надеюсь. Такие тут живописные березки. Вот. Вот. Ну, дальше уже идет вокзалы, торговые центры, Лесстройторг. Такие ковыли. Ну все, как бы наступила зима. Ну, что я заболел, я ждал, что я на этих выходных куда-то съезжу. Ну, блин, ни хрена никуда я не съезжу, получается. Получается, я буду наслаждаться вот своим кашлем, скорее всего. Такие вот дела. Вот такие дела. В общем, спасибо всем, кто меня смотрел. Такая тут больничка. С вами была Марина Морлок. Всем счастливо, всем пока-пока. Всем я желаю удачи. Не болейте, ребята. Я купил, мне выписали лекарств на 2000 рублей. Реально, на 2000 рублей мне выписали лекарств. Я решил забить, купить только Кадиллак себе. Кадиллак. Ну вот противокашлевые препараты. Ой, смотрите, как береза в ряд посажена.
кто-то их посадил такой аккуратненькой аллейкой прям в ряд. И вот тут, видимо, тоже, я смотрю, тоже они в ряд были посажены. Но тут часть этих берез, видимо, вырубили. А там еще, наверное, были какие-то тополя, еще какие-то деревья. Вот. В общем, купил только, вот куплю Кадиллак себе, может, какую-нибудь микстуру от каши. Потому что вот эти вот, вот да, вот видите, как березки красиво растут. Вот эти все лекарства, которые мне выписали, блин, на 2000 рублей. Сказали, что у меня герпес, синусит, ОРЗ, ОРВИ, спидар... Ну, хорошо, не спидорак. Вот. И мне очень много теперь надо лекарств. Блин, какой-то трэш вообще. Я не знаю, как пенсионеры живут и выживают на свою пенсию. Потому что это же... Я пришел в аптеку, у меня там получилось 1000 на 2. Я говорю, извините, спасибо. Я пойду. И я купила себе, короче говоря, просто бальзам башкирский, там все полезное, там и зверобой, и всякие черноплодная рябина, и все это на спирту 45 градусов. Выпила вчера на ночь, вроде бы было мне полегче. Вот такие вот дела. В общем, с вами была Марина Морок. Спасибо всем, кто меня смотрел. В общем, такая вот тут специфическая прикольная аллея березовая и такая вот голубая больница. Вот. Надеюсь, я никогда там не буду лежать. В общем, всем спасибо, всем счастливо. Всем я желаю не болеть, выздоравливать. Не знаю, наверное, опять в этом месяце хрен что получу. В общем, всем спасибо, всем счастливо и пока-пока.